Колуколстар, швейная фабрика, э э, иностранный инвестор и не странный, э, иностранный, владелец этой фабрики сейчас уже. Э, полтора года назад, в октябре месяце, меня уволили, незаконно уволили. Вот я сейчас сюда пришла как раз после заседания суда. Незаконно уволили. Работают женщины. Э, Все предприятие женское. Очень низкая заработная плата. Женщины работают ночью. По 12 часов иногда. Ну как? Они вынуждены, если они среди недели, вот как раз тот пример, о котором вы говорили, не обеспечивают в течение дня работой владелец там и его, так сказать, подчиненные. Потом наступает четверг, пятница, неделя заканчивается, и они начинают нам нужно, нам нужно сдавать отгрузка и вставить тем самым женщин в, услов, в условия такие, что должны работать или в субботы. Сейчас уже стали оплачивать. За Раньше было, да. Сейчас они уже стали доплачивать. Да. да. И плюс ко всему, вот недавно я узнала, опять работают ночью. Там женщины, имеющие маленьких детей, женщины, у которых мужей нет. Ну, в общем, они вынуждены. Деньги маленькие. Мало того, Говорю, не доплачивается простой, да, да, да. да, да, да. простой, да, который да. не доплачивается. Тарифная сетка, вот, вот, вот мы, мы, собственно говоря, вот о том, о чем мы говорили, мы узнали, пребывая уже, в общем-то, в незалежных профспилках, потому что единых квалификационных вот этих справочников мы вообще о них не слышали, не знали. Большинство женщин вообще понятия не имеют о своих прав, своих обязанностей. Прийти куда-то, после моего увольнения поставили две двери, перекрыли, чтобы, не дай бог, по коридору через офис не ходили работники. Для того, чтобы попасть, нужно сообщить, по какому вопросу ты идешь туда, на это предприятие. Зарегистрировать какое-то заявление или что-то, это невозможно. Мы, наша профспилка, организовалась 15 апреля прошлого года. Зарегистри... Да, независимо. Зарегистрировала 1 июля. До сих пор, вот уже горком, два письма от правил э, администрации, а встреча нас игнорирует, нас не этот самый. При этом тот, как вы говорите, старый профсоюз, э, я была членом этого профсоюза, была э, членом э, считается правкома, но за время, когда этот полтора да и раньше Заседаний профсоюза никогда, профкомов не было. Э, всевозможные, там, допустим, отчетно даже выборной конференции никогда не было. Понимаете? И вот действительно, что она, в карманчик, да. они ее положили. И сегодня мне на, после суда, мне юрист сказал, да, она действительно слабая. Ну, вот Малец Мария Ивановна сейчас там, профсоюз, с большим, так сказать, стажем профсоюзной деятельности на нашем предприятии. Вот, так он мне сказал, да, мы ее, мы ее сменим. Это юрист мне сказал, а я сразу раз говорю, подождите, я говорю, как вы смените? Ее же избрать надо сначала. Все, через интернет и они искали по городу через интернет, кого они поставят?